Мой принц, вы обманули меня. Вы можете все мне рассказать. Твой психолог полный идиот. Видел бы меня Акино-сан сейчас на работе. Жарко. Ты со своей секретаршей такой же холодный? Или, может быть, понежнее? С ума сошла? Ну, прости. Ну, хочешь, давай еще раз поиграем в твои эти куклы? Нет, ты прав. Может, нам развестись? Значит, мы попали в эти 8% статистики. Ты поможешь снять мне квартиру?